Здравствуйте, уважаемые зрители! Добрый всем вечер! Добро пожаловать! Ну что, заканчивается сентябрь. Сегодня, кстати, был такой последний летний, можно сказать, теплый денек. Завтра уже начинается похолодание, насколько я понял по прогнозу погоды. Поэтому давайте с вами смотреть октябрь. Что же нас ждет в октябре? Какой расклад сегодня получится? О чем нам расскажут карты? Итак, давайте начнем с первой колоды. Покажите, каким будет октябрь 2024 года для Украины. Что ждет Украину в октябре? Покажите ключевые события, ключевые энергии октября. Что ждет Украину в октябре 2024 года? Ну, смотрите, какая интересная ситуация получается. Очень хорошо, что выпала карта семерка кубков возле карты пятерки кубков. Это говорит, что, ну, пятерка пентаклей, да? Пятерка пентаклей — это у нас карта безысходности, карта безнадежности, но здесь выпадает иллюзия, то есть это иллюзия. Возможно, людям будет казаться, что уже все, вот какая-то безнадега, да, уже дальше некуда, со дна постучали и все, дальше уже просто некуда. Но это иллюзия, на самом деле все не так. Это уже радует. И вообще по этому раскладу, да, вот я сейчас смотрю, у меня какое-то хорошее предчувствие, не знаю. У меня тоже сейчас вот такое состояние, как по пятерке пентаклей, да, как у большинства людей сейчас. Вот тоже есть, присутствую, да, я же как живой человек, но сейчас вот смотрю этот расклад, и у меня какое-то появилось хорошее предчувствие. Не знаю почему, будем смотреть, как это проиграется. Итоговая карта у нас карта императрица. Это очень хорошо, это карта роста, это карта усиления, это карта зарождения каких-то новых возможностей. Вот карта императрица, карта роста. Украина будет расти. В чем-то она будет расти, в чем-то она будет достигать своих возможностей, в том числе и создаст что-то свое, создаст что-то новое. Видите, здесь позади императрицы рог изобилия. Также императрица беременна. Возле ног у нее колосья пшеницы, да, то есть это результат, это изобилие, это получение какого-то результата. Тут у нас королева пентаклей также выпадает, это связано с войной. Получение какого-то результата относительно войны, потому что будет воплощаться, реализовываться здесь вот настройка пентаклей и карта императрица. Это реализация какого-то общего плана. Тройка пентаклей, да, это совокупность неких сил различных. Здесь, в частности, три какие-то силы, да, которые совместными усилиями будут воплощать, реализовывать какой-то план относительно войны. Также королева мечей — это карта каких-то резких действий, да, или резких решений, которые дадут очень хороший результат по королеве пентаклей. Вот. И вот эта безнадега, да, вот по пятерке пентаклей, она вот по семерке кубков как будто бы развеется, да, потому что семерка кубков — это некая иллюзия, вот некая вот, ну, вот то, что люди себе придумали, да, вот то, что как бы кажется на первый взгляд, что вот все очень плохо, да, на самом деле это иллюзорно, и вот оно начнет развеиваться, потому что будет какой-то результат, и будет какой-то рост и усиление. Вот по карте императрица. Вот так вот.
Так что, честно говоря, вот сейчас у меня вот какое-то вот прям даже предчувствие, да, не сколько информации сейчас, вот то, что я по информации, я вам вот по картам сказал, но еще есть какое-то внутреннее предчувствие, почему-то вот сейчас оно у меня вот во время расклада почему-то появилось, не знаю. Посмотрим. Давайте посмотрим, что покажет следующая колода. Посмотрим оракул, что скажет нам. Покажите, что ждет Украину в октябре 2024 года. Каким будет октябрь для Украины? Ключевые события, ключевые энергии. Так, здесь у нас итоговой картой выпадает карта Дева. Но я еще вот в первом раскладе хотел сказать, да, потому что выпало у нас там 2 королевы и еще итоговая императрица. То есть, ну, большое количество женской энергии почему-то выпадает. И вот сейчас у нас итоговая, смотрите, Дева. То есть, может быть, будут какие-то решения там, связанные с женщиной, да, или женщина какая-то себя покажет. Ну, я не знаю, кто у нас тут... Там Тимошенко всегда на ум приходит, там, не знаю, какая-нибудь Безуглая. Ну, кто у нас тут из женщин, да, у нас особо никого нету сейчас. Но не знаю, почему-то, может это, там, не знаю, Камала Харрис, например, да, что-то там объявит. Может быть, это и не обязательно, что внутри страны будет эта женщина. Но почему-то выпадает очень мощная какая-то женская энергетика. Видите, уже второй расклад. Вот. Также карта Дева — это карта чистоты, невинности, да, девственности. Ну, обычно эта карта показывает какой-то процесс очищения. Да? То есть в октябре будет очень какой-то мощный процесс очищения именно по энергетике в стране, в Украине. То есть страна будет очищаться от чего-то такого, что может ей помешать, да, или негативно как-то на нее повлиять. Будет какой-то мощный процесс очищения. Смотрите, какое дерево у нас здесь выпадает. Карта дерева — это карта здоровья, опять же карта роста. Соответственно, да, вот то же самое, в принципе, карты показывают, что будет какой-то рост, будет какое-то укрепление, усиление, укрепление возможностей, да, или увеличение возможностей, возможность вырасти. Пойдет какое-то движение. Смотрите, здесь и корабль, и дерево, да, то есть некое движение, некая окрыленность, потому что корабль у нас летающий, да. Также эта карта показывает как некое везение, удачу, некий попутный ветер вот по кораблю, да, когда паруса у нас надуваются попутным ветром. То есть нам будет сопутствовать что-то хорошее, удача. Также есть поддержка, вот карта тотема. Будет Украиной разжигаться какой-то огонь, да, тут эта карта обычно показывает какие-то магические воздействия, но мы же не смотрим, да, на Украину в плане того, будет ли она проводить там какие-то магические обряды. Здесь вот если переносить на бытовуху, то это возможность разжечь какой-то огонь, который будет нам содействовать в нашем движении, в нашем росте и в нашем усилении. Также показана мощная поддержка, потому что, смотрите, за вот этой ведьмой, да, стоит как бы мощный тотем, тотемная сила, тотемное животное. Вот, очень хорошие карты выпадают. Ну, здесь у нас выпадает, конечно, карта Паука и карта Луны. Это наши враги, которые будут, конечно же, не будут останавливаться в том, чтобы нам навредить, в том, чтобы заманить нас в какую-то ловушку. Карта Луна, опять же, показывает ночное время суток, что нужно быть осторожными.
Это могут быть и обстрелы, да, это опасная ситуация по пауку именно в ночное время, суток, да. Ну и карта Луна, опять же, показывает какие-то коварные, тайные замыслы. Вот так вот. Поэтому октябрь будет опасным, да, с одной стороны. Нужно будет чего-то опасаться, нужно будет быть осторожным. Но с другой стороны появляются какие-то возможности, которые будут нас продвигать. Вот удача какая-то Украине будет сопутствовать. И очищение от всего, что нам может помешать в дальнейшем. И очень большое количество женской энергии почему-то. Не знаю, может быть какая-то женщина себя проявит. Будем смотреть. Так, ну и давайте посмотрим, что нам скажут теперь игральные карты. Что ждет Украину в октябре 2024 года? Ключевые события, ключевые энергии октября. Каким будет октябрь для Украины? Ну, видите, тут у нас тоже карты показывают половина плохого, половина хорошего. К сожалению, тоже от плохого никуда не деваемся. Сразу выпадает у нас девятка пиковая, семерка пиковая. Да, девятка пиковая — это удар от врагов, это какое-то плохое событие, это трагическое событие. То, что в принципе у нас происходит практически каждый день, да, в любом городе. Взять Сумы, взять там Харьков, Запорожье, да, ну практически каждый день. Вот оно никуда не девается, к сожалению, да, семерка, пиковая карта слез, забот, переживаний из-за трагического события. Поэтому, к сожалению, в октябре это не прекратится. Обстрелы, да, разрушения и, соответственно, трагические события. Дальше у нас идет семерка трифовая, восьмерка трифовая, то есть некие встречи. Опять же, по девятке трифовой это встречи, возможно, я предполагаю, что это как-то связано с поездкой Зеленского в Штаты. Потому что здесь по девятке трифовой будет реализовываться вот тот план встреч и договоренностей, разговоров, да, по восьмерке трифовой. Будет очень быстро реализовываться. Шестерка бубновая, то есть движение с результатом. Опять, видите, показывает нам некий результат действий и воплощения в жизнь по девятке трифовой определенного проекта, который был заранее, видите, вот заранее обговорен и, соответственно, утвержден. И вот он быстро будет реализовываться. Вот так вот. Так что с одной стороны движемся, да, есть некое движение вперед с результатом, с другой стороны пока что опасности и трагические события в октябре, к сожалению, ну, скажем так, имеет место быть. Поэтому бережем себя, самое главное. Так, ну и давайте посмотрим, наверное, фронт. Давайте посмотрим фронт. Так, в общем, да, в общих чертах, поверхностно, просто посмотрим, какая обстановка, какая ситуация будет на фронте. Покажите, каким будет фронт для украинских защитников. Какая будет общая обстановка
и какая общая энергетика. Каким будет фронт в октябре 2024 года? Ну, смотрите, карты выпали неплохие. К концу месяца будет какой-то хороший результат или какие-то хорошие новости. Вообще в октябре с фронта будет большое количество новостей. Потому что, смотрите, у нас здесь выпадает и паж жезлов. Вот обратите внимание, да, на пажа прилетела птичка, села на руку. Это новости. Точно так же итоговая карта, да, вот как по итогу будут какие-то хорошие новости тоже у нас. Девушка, мы видим, прилетела птичка, села на руку. Это тоже карта новостей или какой-то информации, но по девятке пентаклей это продуктивная информация. И будет она все-таки ближе к концу, да, именно хорошая такая результативная информация или новости с фронта, да, они будут в конце месяца. В начале месяца будет какая-то, видимо, операция по выходу из тупика, вот тупиковая ситуация, попытка выйти из нее по пажу жезлов, да, или попытка приготовиться к какому-то прыжку, потому что это еще не выход, да, паж жезлов это не выход, это все-таки подготовка к прыжку или подготовка к какому-то движению, например, да, из тупиковой ситуации. Вот. В начале месяца, в начале октября тоже будут именно новости с фронта относительно выхода из какого-то из какой-то тупиковой ситуации, да, или будут какие-то, скажем так, намеченные планы. Реализовываться эти планы будут не так быстро, потому что карта умеренность, да, 14-й аркан, будут как-то постепенно проводиться какие-то операции. И вот к концу месяца, смотрите, результат, большой результат, получение какого-то прям хорошего такого кубка, туз кубков, да, и маленькое, скажем так, веселье, маленький праздник. Будем что-то радоваться, да, это тройка кубков, это карта радости. Карта какого-то праздника, может быть, как раз к Хэллоуину будут какие-то хорошие новости. Но вообще в целом карты довольно такие на октябрь неплохие. Тупиковая ситуация есть, конечно же, на фронте, но будет найден из нее выход. И будет подготовка для того, чтобы побороть вот эту вот тупиковую ситуацию. И вообще выход из тупиковой ситуации будет начинаться постепенно, вот именно уже с начала октября. А в конце мы получим какой-то результат. Вот так вот. Ну и девятка пентаклей, это в принципе карта довольствования, да, карта получения результата, причем результата стабильного. Вот, и большое количество новостей. В большем случае эти новости будут приятными, хорошими. По тузу кубков, да, туз кубков это то, что радует сердце. Вот так. Вот такой расклад получился, дорогие зрители. Пишите ваши комментарии, пишите также вопросы для следующего расклада. Завтра, наверное, посмотрим Россию, что ждет Россию в октябре. Вот, поэтому подписывайтесь, кто еще не подписан, нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать следующие мои расклады. Также смотрите предыдущие расклады. Вот, ну а я вам желаю мира, желаю вам безопасности. Самое главное, берегите себя и до скорых встреч. Всем пока!